А в нашій студії зараз Надія Гуньковська, голова Миколаївського обласного об'єднання садівників. Доброго вам ранку, Надія Олександрівна! Ми з нетерпінням чекаємо ваших корисних порад. Сьогодні ми піклуємося вже час піклуватися про врожай, звісно. Про такий чудовий врожай, про який мріє кожен садівник, який вкладає свою працю, свій час, всю свою душу, свої в ті рослини, за якими доглядає на своїй діляночці, і так хочеться, щоб на деревах. Заясніли ось такими боками, червоненькими яблочка, щоб наливався солодкий виноград, щоб червоніли помідорчики, щоб все було відповідало тим зусиллям, які вкладають наші садівники-городники у свою улюблену присадибну діляночку. Тож зараз ми дослухаємося ваших порад. А я тільки зауважу нашим глядачам, що у нас працює телефон студії прямого ефіру 76 92 42, і ви можете просто зараз до нас подзвонити і запитатися поради від нашої гості. Отже, сьогодні ми говоримо. Пеклоемося про майбутний врожай. Какие же первые действия нужно вчинити в своем садку и на городе? Да. Доброе утро студия, доброе утро все садоводы, которые сейчас слушают нас. Я хочу напомнить сейчас о таких работах, которые необходимо сделать в этот период, в конец февраля, так как, думаю, на следующей передача вдруг не успеем мы дать ценные рекомендации, которые Потому нужны. Потому будет на весне. Да, да, в этот период. Поэтому... Сейчас э, я немножко скажу информацию о саде, а дальнейшая наша будет сегодня э, тема посвящена выращиванию рассады. Поэтому в саду, какие работы нужно делать в саду? Садоводы уже еще целый месяц назад не терпится э, выехать в сад и начать уже какие-то работы. Этому свидетельствует то, что количество звонков садоводства, когда уже можно обрезку начинать, когда прививку, когда можно уже обрабатывать сад. Значит, сейчас какие работы нужно проводить срочно в саду? Значит, первое, то, что вы сейчас должны сделать в саду, те, кто не успел сделать опиловку деревьев с осени от плодоносившего сада, значит, нужно ее выполнить рано-рано весной. Это припадает именно на этот период, на конец февраля. Значит, опиловку деревьев производится сейчас новым методом, который мы рекомендуем для садоводов. Это способствует увеличению урожая и, конечно же, стимулирует рост деревьев в саду. Обрезку но необходимо проводить таким образом. Сначала дерево, если оно много-много лет не обрезалось, свыше 10 лет, возрастом, значит, его нужно обрезать с южной, начинать опиловку с южной стороны. С южной стороны опиловываются ветки на высоте от земли примерно 2-2,5 метра. Такие ветки отпиловываются, часть, половина, часть северной стороны остается так, как она росла прежде. Следующий год волчки, появляются волчки, как мы их называем, поросли, и эти волчки потом уже формируются на урожай. Они укорачиваются, некоторые вырезаются, и так 2-3 года мы получаем, с северной стороны получаем урожай, эту сторону южную мы формируем через 2-3 года меняется ситуация мы обрезаем северную сторону та которая уже обрезана она уже получает урожай дает Такая урожай методика. Поэтому, по да. и дерево не так да. и оно не, не так, так страдает врождая. и человек получает садовод получает урожай который необходим именно для выращивание, значит, плодов. Вот же наиближими выходными можно вырушать да. в свой садок и да, заниматься Да, проводить обрезку. Обрезка, конечно, это не только, она повышает урожайность, может быть даже в некотором степени обрезка такая и снижает урожай не именно такая вообще обрезка деревья может быть даже немного снижает урожай, но она повышает и сочность плодов и окраску и размеры плодов увеличиваются и конечно же дерево когда оно обрезано вовремя и правильно обрезано оно не так поражается и болезнями и вредителями и конечно же будет радовать вас такими сочными плодами. Обрезание деревьев с чуроку проводите? Обязательно. Обязательно нужно вырезать сухие пораженные это, это в первую очередь обязательно. Ну и, конечно же, укорачивать, чтобы дерево не работало на зеленую массу, а давало именно свои питательные вещества, отдавало в плоды. Працевало на яблочках да. и на врожай. Да, Наступным да. кроком, який еще, быть? еще один момент, который сейчас, вот вы в конце февраля, может, в начале, в первых числах марта должны выполнить. Это нужно провести искореняющую обработку сада против зимующих всех стадий, против болезней, против вредителей. Препараты, применяемые, которые мы рано весной применяем по голым, как мы говорим, голым деревьям, применяются такие, это препарат 30 можно, если в садах появилась, была щитовка, щитовку очень ярко видно, мы уже говорили, летний период за это, когда на яблоках появляются такие точки размытые, малиновые, это есть у вас в саду щитовка, поэтому Применение препарата 30 обязательно в садах в ранний весенний период. Из расчета 300 мл на 10 литров воды, пожалуйста, обработайте сад как искореняющая обработка. И, конечно же, применяется нитрофен. Нитрофен тоже из концентрации 300 мл на 10 литров воды. Тоже обязательно хорошо работает в садах как искореняющая обработка. Дноком пользоваться весной мы не рекомендуем, в связи с тем, что вы сейчас будете появляться в своих садах все чаще и чаще, поэтому этот препарат очень ядовит. Мы рекомендовали его осенью, кто раз хотя бы в три года сделать такую обработку против всех зимующих стадий и как дезинфектор он идет в саду поэтому для ранневесенней вот два препарата препарат 30 и эмульсия значит и нитрофен следующие обработки которые будут будете проводить не знаю, как у нас попадет передача, я планирую все-таки, что нас пригласят, меня пригласят в эту студию, мы будем вести еще разговор. По Следующая обработка у вас в саду будет по набухшим почкам, это 3% бордовской смесью или бургунской жидкостью. Из расчета 300 грамм медного купороса, 500 грамм извести, это бордовская смесь приготавливается и 100 грамм соды кальцинированный и 100 грамм медного капороса это бургундская смесь функциональное действие этих смесей двух они одинаковые единственное что разница в том что бургундская э, смесь она плохо держится на ветках деревьев вот в связи с тем что она э, ну, прилипатель у нее плохой, сода, она смывается дождями, даже туманами, а бордовскую смесь сложнее готовить ее, и все знают садоводы из практики, что очень трудно она, ее нужно и процеживать, и, ну, больше возни, но препарат этот очень действенный и очень хорошо помогает деревьям. И, и конечно же, после открытия винограда тоже мы рекомендуем обработать бордовской, трехпроцентной бордовской смесью. Вот Дякую. такие пока рекомендации по отношению сада саду. Вот же обрезание дыры и и обрубка. обработка ранней весенней обработка угу. именно как искореняющая после всех зимующих стадий болезней и вредителей. Я знаю, что У городників чешуться руки, вже чешуться, так. хочеться вже зайнятися розсадою, посадити на в землю і побачити, як воно то листячком пробиває той ґрунт І з малесенької насінниночки виростає красива рослинка. Дуже приємно, звісно, виростити розсаду своїми руками. каждый садовод старается сам вырастить рассаду у себя на подоконнике или есть место может быть у кого в частном доме вот поэтому э, садоводы в данный момент занимаются выращиванием рассады я думаю что уже заготовлена у вас земля но я еще напомню о этой почвя смеси которая должна быть приготовлена для посева семян значит э, для разных культур готовятся разные почвосмеси. Например, для томатов, капусты, баклажанов, перца готовится почвосмесь из огородней земли. Это взять одну часть, две части перегноя и одну часть песка. Это все смешивается и закладывается это в посевные ящички. Затем высевается рассадовать эти ящики. Этими же составами можно наполнять и торфяные горшочки, если кто выращивает еще и тыквенные культуры или огурцы. Ну и начнем с того, чтобы подготовить семена именно к посеву. Так, отже, грунт – это первый пункт плана да. у подготовки насения и у подготовки рассады. Які, на какие еще моменты следует э, обратить внимание? подготовка грунта — грунту, это первое. Второе, подготовка на Да, подготовка семян. Подготовка семян делается, э, начинается с калибровки. Калибровка семян производится э, таким образом. Берется раствор поваренной соли, 3-5%. Засыпаются туда семена, хорошо перемешиваются. И вы увидите, семена, которые некондиционные, они всплывают. И эту жидкость нужно слить. Семена, которые пригодны к посеву, они тонут и остаются на дне. Поэтому слили вы некондиционные семена, эту, хорошо эти семена 2-3 раза промыли чистой водой и затем эти же семена нужно еще обеззаражить. Значит, обеззараживание семян производится в растворе марганцевого кислого калия, розовый раствор и погружаются эти семена в раствор, розовый раствор. Не надо крепкий делать. Розовый раствор достаточно выдерживается в течение 20-30 минут. И эти семена уже обеззаражены, вынимаются, промываются тоже чистой проточной водой. И можно их еще прогреть. При прогревании при 45-50 градусах семян появляется больше у растений, тогда появляется больше женских цветков. Пробуждение наступает. Поэтому прогрев для семян очень даже эффективен. Видите, сколько Я нюансов, лази, же... сколько сеекрайти, да. ткнув у землю у насеней. Ну, но и вона повинна але тут у каждой издаву да. есть свой сеекрайт. Когда подготовлена у нас почва смесь, подготовлены семена, мы проводим посев. Заделка семян ящички производится, зависит от э, э, величины семян. Если чем мельче семена, тем э, мельче они э, за ну, садятся в землю. Значит, если семена капусты, вы знаете, это мелкие семена, они садятся всего на пол сантиметра, заглубляются. Если же семена там тыквы или огурцов вы садите, то э, высеваются буквально в полтора сантиметра на глубину. Так, это мы уже звернули внимание на другой пункт плану нашего, это глубина посева. Да. Так, какие еще важные пункты? Сроки. Сроки посева э, очень важны. Вы должны, конечно, знать, какие культуры, э, именно ранние, средние, поздние, вы высеваете в эти ящички. Значит, если э, томаты ранних сортов, вы должны помнить, что рассада должна произрастать в ящичках не менее 45-50 дней. Самое меньше э, произрастает это огурцы кабачки, у них 25-30 дней произрастания. Поэтому посев этих культур еще рановат. Потерпите. А вот семена можно сеять, капусты, томатов, баклажана уже должны были посеять и перцы, потому что у них 65-75 дней семена должны произрастать в ящичках для рассады. Затем эти рассада пикируется. Пикир, пикировка рассады производится в, горшочке торфяные или же в стаканчики пластмассовые. Мы наполнены той же смесью, которую я уже говорила. И они уже поливаются в комнате при температуре не выше 18 градусов, поливается теплой водичкой 20-25 градусов, и это для него будет такой хороший микроклимат для произрастания рассады. Надея Александровна, а когда мы высеваем, высаживаем, не высеваем, высаживаем рассаду в грунт, в какой термин? Рассада зависит от того, как, Какие еще погодные условия у нас? У нас бывают заморозки даже в мае месяце, поэтому спешить с высадкой рассады в грунт, конечно, нужно очень осторожно. Поэтому нужно смотреть. И для того, чтобы рассада не переросла, ее не надо рано высевать. Вы должны посчитать именно, сколько должна рассада произрастать. Произрастание рассады где-то длится от начала посева, чтобы вы знали, длится где-то вот томаты, например например, 100 дней. Вот 100 дней вы считали от именно днів вот через 100 днів ця розсада вже готова, вона буде вже плодоносить. Чимало городників дотримуються порад і спостерігають за місячним календарем. Чи mm -hmm. як ви вважаєте, тут слід придивлятися за знаете, цим небесним да. Садовод, Впливає воно на городину? Ну, Зачастую, ви знаєте, якщо вірити в то, що лунний календарь допомагає нам посадки посіву, то наверное, влияет. Некоторые садоводы, когда есть время, вы знаете, работающие, которые работают, если в выходной даже припал, а по лунному календарю это не посева, не посадка, люди едут, садят, но если влаживаешь туда душу и свою любовь к этим растениям, я считаю, что придерживаться строго этих правил не следует. Поэтому... И порады на найближчий выходной, что треба сделать нашим глядачам? Значит, в садах сейчас, как я уже сказала, провести обрезку, обработать сад конечно, расчистить все э, приствольные круги, чтобы не не оставалось там опавших листьев, потому что вы знаете, что зимуют они э, все вредители в листьях, под корой, все расчистили, убрали, чтобы у вас был сад чистым для того, чтобы вы пришли уже, когда начинают пробуждаться уже почки и пробуждаться, конечно же, и наши вредители и болезни, чтобы вы могли э, сад именно обеззаразить хотя бы таким механическим способом, если у вас и хватает сил для обработки дякую вам Надія Олександровна, за корисні поради приємного вам продовження дня